Эда скучает по родителям, смотря на семейный альбом. Тетушка уговаривает ее позвонить бабушке, чтобы та дала деньги на обучение. Но Эда против. Пусть держится от нас подальше, сказала она. Тетушка говорит, что она совсем ее не знает, и та наверняка следила за ними все эти годы. Селин приглашает Феритов холдинг как консультанта. Она договаривается об этом с Альптекином. Вечером Эда позвонила серкану и предложила несколько способов борьбы со стрессом. Подруги Эды с утра пораньше изучают социальный профиль Селин. Эда рассказывает девушкам, что специально сказала Серкану о том, что не умеет плавать. Для того, чтобы он выключил свой ноутбук, снял костюм и научил ее. Они идут помогать Эде выбирать для нее самый привлекательный купальник. Приехав к Серкану, Эда видит, что тот нанял профессионала, который будет ее учить. Смотря на Эду с тренером, Серкан не выдерживает и пяти минут. Он просит ее заканчивать и ехать с ним в офис. Эда отвечает, что у нее только что начало получаться, и говорит ему ехать одному. Серкан дает задание сейфи спустить с бассейна воду. Услышав голос Эды, приходит мать Серкана. И вдруг Серкану звонит Энгин и вызывает срочно в офис. Эда говорит, что нельзя, и они так не договаривались. Так как нужно подготовиться к приходу Селин. Серкан говорит, что этим она может заняться и одна. Но Эда говорит, что позорится так позорится, и она тоже вместе с ним едет на работу. Мать Серкана возмущена, что девушка кричит на ее сына, как будто они женаты. Серкан просит Эду не дуться и говорит, что они скоро вернутся. Ранее узнав от Сайфи, что Эда сказала его матери о том, что он не в ее вкусе, Серкан решил спросить у Эды, какой ей нравится типаж у мужчин. Эда отвечает, что ей нравятся творческие, добрые и эмоциональные мужчины. Далее Серкан спрашивает про внешность. И Эда говорит улыбка, руки и голос. Серкан демонстративно кладет руки на капот, чтобы показать их красоту Эде. Альптыкин. Говорит Фериту, что у него хорошее резюме, и он будет отличным консультантом. А Эда спорит с Серканом, что не пройдет и 10 минут, как он разозлится по приходу в компанию. Сиркан старается держаться изо всех сил. Акаан Карадак продолжает обольщать подругу Эды. Мелек рассказывает Айфер, что влюбилась. У сотрудников Эда решает разузнать, почему Серкан так помешан на работе. И те рассказывают, что он заставляет их сдавать анализы каждые три месяца. В офисе появляется Селин и говорит, что они после работы поедут к ним и закажут пиццу. Джерен звонит Энгину а Эда говорит Селин, что они гостей так не встречают и будут ждать их вечером за ужином. После ухода Селин Эда говорит Серкану, что нужно ехать за ее вещами. Но Серкан говорит, что не может. Они начинают громко спорить и на помощь к Серкану приходит Энгин. Каан говорит, что Энгин может закончить чертеж и будет либо так, как она сказала, либо пусть ищет другую невесту, которая будет готовить его бывшей. Каан Карадак пишет Серкану смс и тот незаметно для еды выходит из компании. Каан говорит Серкану, что тот заплатит за тендер. «Давно не видел тебя в деле», — также сказал Каан. И Серкан говорит, что скоро свяжется с ним